Почему вы не рекомендуете покупать квартиру с отделкой? Говорили об этом в одном из своих видео в Telegram. Ну, если отбросить все рабочие моменты, то лично для себя я могу ответить следующим образом. Если квартира без отделки, то тебе дается чистый лист, на котором можно нарисовать все, что ты хочешь. А отделка просто загоняет тебя в определенные рамки. Ты не можешь сделать так, как хочешь ты. Соответственно, квартира получается не мечты, а квартира, в которую тебя поставили ограниченно. Как-то так. Какие еще у вас будут вопросы?